Недавно услышал, как одна мама в приступе нежности своему ребенку сказала: что-то мне не нравится твой кашель. В смысле не нравится кашель? Ну, просто я хотела, чтобы у него был кашель, как у Сережи Лазарева. А не как у мужа дебила, такой же дебильный. Просто это же такой бред. Как может нравиться кашель? Единственный человек, которому может нравиться кашель, это директор компании «Доктор Мом».